Ну что, ребят, кто смотрел мои сторисы на ютубе, вон у меня за спиной там законченный уже проект. Сейчас переключу, дальше покажу камеру. Вот, такой уголочек я заделал. Здесь потом будет стоять телевизор, еще нам краска сыроватая внутри блестит, еще не высохшая. Полы помыл. Балочку вот такую немецкую поставил. Помощник, хорош трындеть, а? Сиди там. Ну, скажи что-нибудь. Скажи. Красиво папа сделал? Ну, короче, вот такой вот каминчик получился. Кому надо, в Зелике обращайтесь. Цена вопроса 40 тысяч за работу.